Кінотеатр імені Чкалова був відкритий у 1950 році як літній кінотеатр. В репертуарі багато дитячих фільмів отримав репутацію дитячий. У 50-х роках ХХ століття кінотеатр був літнім, а в 1956-му його переобладнали і зробили стаціонарним. Вход был э, прекраснейший вид, был изначально громаднейшая клумба. С правой стороны был тир. Тир, конечно, попасть было сложно, туда всегда была очередь. Были только всегда слышны хлопки с тира. Курок плавно нажимай. Еще! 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 У -у -у! Еще! Еще? Ты что думаешь? Один раз дала контрольную списать. Так я на тебя целый рот потратить должен. Да? С левой стороны кинотеатра была касса, очередь в кассу. Ну, приходилось и постоять, и даже под дождем. Один из дней мы шли случайно, обратили внимание на афишу. На афише написано «Премьера мультипликационного фильма «Тайна третьей планеты». Ну, я же просил 400 капель, а тут 402 400. У нас все точно. Нет, ну. Ты слышал? А -а -а, все со мной спорят. Я жил недалеко от кинотеатра на проспекте Кирова. И поэтому с того момента, когда мне раз... стали разрешать переходить самому дорогу, я ходил туда и там с друзьями со двора. 10 копеек стоил. В первый раз я увидел премьеру неловиных мстителей». Трилогия была такая культовая в те времена. Потом зарубежный «Симбат-марихот» был. Барехня... Да погоди ты, Гнат! Что дальше-то было, говори! А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина. Барехня... Брехня <плес> Після 1991 року кінотеатр працював ще деякий час. Потім там утворили нічний клуб Плотина. У будівлі сталася пожежа, яка, на жаль, зруйнувала її частину.